Всем привет, с вами Теракт ТВ, наше первое видео. И что нам сегодня понадобится, чтобы терактировать? Туалетная бумага, жидкость для розжига и спички, которые нам не продали, но продали средства для розжига, но мы их взяли с собой. Давай, лей. Типа я сам не Да. Вот. Ссым внутрь, да. Теперь как там на инструкции равномерно пропитаться? Крышку, окна. Вот закрой, сейчас еще лавка загорится. Чё, нихуя. А, вон идет. Блять, телефон, чтобы не загорелся. Что за хуйня? Чё, нас обманули. Сука, вот Нет, ну горит. Горит, бля. горит. Такой пукан дымящийся, блядь. Там огонь идет. Да я вижу. Меня фокусит. Все, охуеть. Еще пнем ее в снег. Да, видно, не видно, что она горит? Да, видно, что она горит. Что-то втулка как-то она отделяется от туалетной бумаги. Ты спичка? Проверь, что горит и не горит. Горит, бля. Ну как хуёво она горит, мне кажется. Нормально. Да, Вот такие шашлыки, блядь. Лавка-то нахуй. Лавка-то нахуй. Я же тут сидел, блядь. Что, там много еще осталось? Надо еще туда, блядь. Ой, блин. А что это не горит? Смотри, так прикольно вообще, да? Бабка смотрит. На нас бабка смотрит, как на долбоеба, да? Ну мы же не долбоеб, мы теракт. Кто вы, блядь? Пойдем еще так. Хуй на нас смотрит. Слушать нас. Теракт. Ладно, все, бля. Всем пока. До новых терактов. Нихуя, нихуя.